вишенка на торте. Окей. Эй! Руки в воздух! Василия окружают люди в форме. Васю уважают и боятся на районе. Ствол, прическа под ноль, накачанный бицепс. Наверное, наш Вася. Никита знает толк в лекарствах. Никиту оставлять без лекарств опасно. На кармане бензин и феназепам, значит наш Никита. Надежда забросила учебу в пользу ночной работы недалеко от дома. Ночь через ночь Рабочий график Нади. выходит наша Надя. Сторож на складе Григорий Константинович, очень злой дядя. Утверждают третьеклассники Паша и Вадик. Он часто водит их домой для приватных занятий. Григорий Константинович. Если в Т9 набрать анакондас, то будет анаконда. Т9 нас знает, и чё? Мы знамениты. Если в Т9 набрать анакондас, то будет анаконда. Т9 нас знает, и чё? Мы знамениты. На днях на районе видел типов неместных. Чё-то орали, Трали-вали. походу на немецком. Смешные ботинки, подтяжки, джинсы узкие. Иностранцы. Ага, походу не русские. Саня, нормальный, но манерный парень. Предпочитает шопинг, рыбалки с мужиками. Следи за собой, но временами мне кажется, что Саня, Алибек и Нурлан деловые люди. Шарят по району они и что-то мутят. Где-то берут телефоны, чтобы продать их. Алибек и Нурлан. Анаконда, скачал с контакта, пустую потрачены 10 мегабайтов. Ни лейбла, ни продакшена, ни копирайта. Анакондас. Ага. Мне кажется, некоторые люди приходят на наш концерт вот именно для этого. Просто чтобы сказать эту фразу. Чтобы унизить. Итак, дамы и господа, сейчас будет традиционный интерактивчик под названием «Помоги группе Анакондас доиграть песню до конца». Есть среди присутствующих гитаристы или люди, умеющие играть на электрогитаре? Илья, выбери, пожалуйста. Может быть, есть барышни, умеющие играть на гитаре? Девушка умеет хоть одна играть на гитаре? Какие-то мужики. Вы не определились, да? Вот этого здоровяка, говорит. Иди сюда, браток. Так, гитариста мы нашли, судя по всему. Кто умеет играть на бас-гитаре? Кто? Ты выбрал? Вот он? Ну давай. Женя выбирает, извини, чувак. Антон, который подсидел тебя. Друзья, аплодисменты для нашего нового минского басиста Артура. В общем, друзья, кто не в курсе, объясню суть происходящего. Ребята разучивают гениальную, сложнейшую партию этой песни. Разучивают вот вместе. Вы знаете же слова. А вы будете петь припев, собственно. Вы поете припев, и мы посмотрим в итоге, кто хуйня-то, мы или вы. Готовы к такому повороту? Отлично. Ну что ж, наши ребята неплохо учатся. Не-не-не, сейчас. Вы готовы? 3, 4, Т9 нас знает, и чё? Еще раз. Т9 нас знает, и чё? Отлично. Молодцы. Молодцы, ребята. Давайте Спасибо, сделаем Артур. максимум шума для наших, для ваших. Для вас, собственно. Да, себе нужно тоже обязательно поаплодировать.